Привет, эндурист. Скорее всего, ты зашел посмотреть это видео, столкнувшись с проблемой, с которой столкнулся и я. Со временем моя подвеска заскрипела. В этом видео я хочу показать про то, где скорее всего она заскрипела, и о том, где надо ее смазать, чтобы данная проблема устранилась. На примере своего мотоцикла BSE Z5. Для начала снимем сиденье и освободим доступ к креплению амортизатора. На самом деле, в моем случае было все очень просто. Я открутил гайку верхнего крепления амортизатора и вынул болт. В моем случае скрипела втулка Salinblock. После ее смазки скрип прекратился, но это сработает не у всех. Также я бы посоветовал смазать все места соединения задней прогрессии, чтобы наверняка избавиться от неприятного звука. Ну и не забываем проверить наличие смазки в креплении заднего маятника. Ну и подведем итог. Зачастую завод-изготовитель недорогих мотоциклов пренебрегает как хорошей смазкой, так и ее количеством. В идеале пересобрать мотоцикл и хорошенько смазать будет для него только лучшим вариантом. А так, всем удачи, кого интересует данная тема, подписка приветствуется.